Так, на подъемнике вот такой вот аппарат. Заехал на установку вот такого выхлопного системы от 211 5-литровый 5,5 мотор. Будем устанавливать этот выхлоп на этот газель. Чуть попозже покажем готовый результат. Завершили работу по газелю. Установили бачок от Мерседеса 5-литрового. Вот так вот это все выглядит. Сейчас спустим, заведем и послушаем первый готовый результат. Вот такой.